Сегодня мы с нашими товарищами, которые представляют общественные организации с ряда областей Украины, находимся здесь под ружей Суда Украины для того, чтобы поддержать народных депутатов Украины, которые подготовили подания о неконституционности ряда нормативных актов, которыми чернобыльцев лишили заслуженных социальных гарантий, вмешались значит, в наше пенсионное обеспечение, которое так явно недостаточно. И мы благодарны за это депутатам, надеемся, что Конституционный суд восстановит справедливость. целый ряд. Но основное это пенсионное обеспечение. Значит, статью видоизменили таким образом, что государство теперь не несет ответственность за то, что пенсии чернобыльцев, ну, в большинстве своем сейчас 2-3 тысячи. Речь идет о людях, которые являются часто уже лежачими инвалидами, колясочниками и получает 3-400. То есть э, минимальчик. Это прежде всего военнослужащие, которые были в самые первые дни, э, самые первые месяцы, когда э, поименный учет личного состава в вооруженных силах не велся. Писали, что на атомную станцию отправляется старший лейтенант Петренко и с ним 20 солдат. Сегодня старший лейтенант Петренко не испытывает никакого дискомфорта, потому что его фамилия есть. А 20 солдат, которые у него были, нигде не обозначены, получают копейки. Для того, чтобы поднять пенсию вот такой категории лиц, законодатель предусмотрел в твердых размерах пенсию. Так вот эта норма была отменена. Безусловно, нас это возмущает. Также видоизменены целый ряд других статей, предусматривающих социальные гарантии. Изменен порядок предоставления таких социальных гарантий. Введены значит, размеры доходов, которые, значит, если человек получает эту сумму, то он не будет больше получать льготы. То есть все это нас, конечно, возмущает, тем более, что приближается скорбная дата 30-е годовщина чернобыльской катастрофы мы рассчитываем что судьи тоже люди они вникнут в это как специалисты юристы я не вижу шансов чтобы конституционный суд не исправил ошибку допущенную парламентом но судьи все-таки люди поэтому мы им сегодня подарим елочку надеемся как раз канун нового года как-то их немножечко, чтобы такая вот человеческая нотка какая-то в наших действиях была и рассчитываем на взаимность со стороны судей. Спасибо. Я Яценко, вице-президент Союза Чорнобыль Украины, Владимир Михайлович и народный депутат Украины 1, 2 и 3 скликания. Это важно в связи с тем, что я заступник заступником Галины Чорновой комиссии 1, которая безпосередньо разобрала Вносила і приймала чорнобильський закон. Крім цього, я брав участь у прийнятті Конституції України. і Можу чітко заявити про те, що ми заклали в Чорнобильський основний закон про статус соціальний захист Чорнобильців, головне відповідальність держави за захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобиля. Заклали в Чорнобильський закон основні параметри. Які має здійснювати держава, захищаючи чорнобильців, І заклали, що лише законами України, а ніякими не ні підзаконними актами мають визначатися ці параметри. Те, що Верховна Рада України вночі 28 на 29 грудня минулого року проголосувала невідомо, що. Коли депутати питали, за що ми голосуємо, прем'єр показав пачку паперів, і сказав за це голосуємо. І депутати слухняна проголосували, що це брутальне порушення і регламенту, і головне брутальне порушення Конституції України. Адже стаття 22 Конституції чітко забороняє при прийнятті нових законів України, недоприпустимо скорочення існуючого обсягу право свободи громадян в даному випадку право на соціальний захист. Від згубних наслідків встановилися катастрофи. Брутальним чином було порушені вимоги Конституції України. Тому люди, які зібралися, і народні депутати, які підготували це конституційне подання, вони абсолютно праві. Я сподіваюся, нахищення Конституційний суд України. Захищаючи конституційні права громадян, приймав позитивне рішення по цьому конституційному поданні. Для цього підкреслюю, є всі абсолютно підстави. Заявляються як народний депутат, який брав участь в розробленні чорноморського закону, його прийнятті і при прийнятті основного закону нашої держави Конституції України.

Бир. Ну я ценю, пока выступал, выступал, да, в это время подбегает депутат один из коалиций из блока Порошенко 2, да, да. да. хватает его и выносит. Да, да, да. да. да, да, надо, да, да надо в Чернобыльским больницах да, показывать, да. чтобы людям чуть-чуть легче. Да, и здоровье я добавлю. так и сказала да, здесь, нет, я говорю, вы понимаете, я говорю. В принципе, он сделал то, что хотели бы сделать сегодня миллионы людей, и не только премьера, и весь этот парламент, sí, и всю sí. эту коалицию, все это правительство. Да. Да, поэтому люди, говорю, себя сдерживают из последних сил, потому что они более воспитанные, чем депутаты, которые уже себя совсем не держат. Да там же выбралось вот. детский садик. Да, жах, конечно. Да, и поэтому да, я говорю, что да. нужно срочно это правительство в отставку, парламент на выборы, и хайду спрашивают у людей все ли они сделали что им люди доверили сделать это а дети смотрят один прибегает бьет, а второй прибегает таскает за такие места да да прибегает, да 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 пойдем пока не на перерыв не закрыли. Да, Так... Так, здравствуйте, здрасте. Здрасте, здравствуйте. Здрасте, здравствуйте, здравствуйте. Так, проходите сюда поближе, с елочкой, здравствуйте. Мы к вам видите с подарками сегодня, да, просим передать это судям, чтобы они посмотрели на елочку. Может, Совести там хочет трошечки появятся. человеческие. Да, сейчас перед Николаем да, да. какие-то в них а, Чур, Заходи, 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 Давай. заходи, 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 Хочется Нет, Смотрите, здесь не рам, на что на на так что на на желаем под ёлочкой. А <сёк> Добра и мира, добрых людей и справедливых И чтобы мысли были правильные. Которые помогут принять правильное решение. Вспомнили о том, что надо поработать закончили. За это они не успели <сёк> рассмотреть. <сёк> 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 <сёк>

ну, а это вам, пожалуйста, передайте судьям чтобы у них все было под Новый год, под и так же у чернобыльцев под да. все было под Да, да, да. Все да. да. Все так, все, зарегистрировали, да, да все есть. Парень. Да, удачи вам всем. Все, все, все. все вот зарегистрировали, пожалуйста. Выходим потихонечку, ребят. Не спешите, не падайте. Вот, ну, вот. И большой привет.